Всем привет! Вот встретились два чуда. Черепаха все в шоке, все втянула в себя, все, что можно. Ричи тоже боится, но любопытный. Ричи, смотри, она живая. Ты тоже шокирован, да? Прикинь, она шевелится. Ты тоже не ожидал, да? Только спереди к ней не подходи, она кусается больно. Очень больно. Вся она сиганула от тебя. Со страху-то, бедная. А Ричи любопытная, сам боится. А черепаха решила жизнь самоубийством покончить от страха. Ну ты дурында.